Я имею в виду путинских вот этих вот объявили эвакуацию вот все сбежали ну как обычно первыми сбежали фсбшники вторыми менты местные вот потом сбежала вся администрация сбежали все те у кого было автомобиль, было желание, как говорится, сделать ноги. Это касается и города Львов, кстати, и города Рыльск. Один только небольшой нюанс. Вот эту бабсю, которую показывали во всех пропагандистских телепередачах, на всех пропагандистских телепомойках, ее забыли. Она осталась там, где была. Никто на нее не обратил внимания. Оказалось, никому не нужна. Вот. Но я думаю, что украинские солдаты ее спасут, как они спасают сейчас от этой жуткой путинской действительности тысячи тысячи людей, которые, которым не повезло родиться на России, но которые родились в Курской Народной Республике, которая сейчас, слава Богу, я не знаю, наверное, проведет референдум.